Кейрбулата Сарсимбаева земляки знают хорошо, потому что ни один семейный той в кишке Николи не проходит без него. Взяв в руки видеокамеру, снимает счастливые моменты жизни разных людей. Таким образом, молодой человек совместил творчество и заработок в любимое занятие. Взял кредит в миллион двести тысяч под 6% годовых. Купил фотоаппарат и видеокамеру, также фотоальбомы, фоторамки, которые очень востребованы. В данный момент делаем для школ портфолио и слайды. Сейчас в Каирбулата есть свой фотосалон. В процессе участвуют и его дети. Дело стало семейным бизнесом. Таким образом, своей предприимчивостью инвалид второй группы подает хороший пример землякам. В нашем районе проживает 559 инвалидов. Это составляет третью часть населения. В 2013 году 17 из них трудоустроены. Послание президент страны отметил, говоря о людях с ограниченными возможностями. Мы вовлечем их в активную жизнь. Они будут не просто получать пособие, а Будут осознавать себя членами общества, полезными работниками. Эти слова главы государства дали людям с ограниченными возможностями надежду на достойную жизнь. За целый квасогантык магазин только Симбаев, аппарат.